Ну, вообще нам нужно сначала перестать бояться именно одного агента, а именно понимать, что ничего не произойдет на самом деле. Ну или произойдет с маленькой вероятностью, и это выгоднее принимать этот риск, чем не принимать. И поэтому для нас сначала очень важно выстроить уверенную работу с одним конкретным агентом, вот что мы с ним умеем, мы разрешаем делать, он нам ничего не ломает, мы уже в практике это доказали. И сделали это через то, что мы вот определяем, как бы, что мы конкретно хотим, как мы это будем проверять на выходе, какими принципами он должен руководствоваться в процессе работы. Соответственно, мы должны уметь замкнуть цикл. То есть агенты, мультиагентная система — это машина времени. Вот все, что у вас есть, оно все ускорит. И там, типа, если это разложение, значит, оно ускорит разложение. И если у вас крутая траектория, вы там все там постоянно добавляете, постоянно работаете с ней, то оно ускорит вот это вот улучшение вашей системы. Но, опять же, не самостоятельно. То есть тоже там есть нюансы про то, что мы как бы все равно должны вбрасывать в этот идеальный цикл изменения. Если вы с одним агентом не уверены, то у вас стопудово что-то пойдет не так, когда вы добавите их несколько. В этом плане, вот, на мой взгляд, то, что сейчас вот этот ультрарежим есть в Клоде и в кодексе, это проблема. Это ужасная проблема, потому что он в 99% случаев не помогает. Он начинает, вот сейчас люди начинают писать в LinkedIn: ой, мне Сол удалил там что-то. Так он же не сам удалил. Он удалил это, потому что там у вас дофига было агентов, и у вас просто вот эта вероятность, что что-то пойдет не так, увеличивается там в X количество раз. Типа, человек бы все равно пришел к тому, что ему там всю базу данных там снесет кодекс, просто он пришел бы к нему через год. А так он пришел за месяц, потому что у него в 12 раз больше агентов работает. И получается, что нужно это делать осознанно, в конкретных границах. То есть это evaluation, это feedback и feed-forward механизм. То есть когда мы ему даем на вход что-то, файл, действуй вот так, тот же AgentsMD, или какие-то там принципы, которые мы вкладываем, или architecture MD. То есть все, что мы даем feed-forward. А фидбэк — это то, что ему как бы, обо что он бьется, как об реальность. И вот фидбэк — это могут быть хуки различные. То есть это как бы то, что автоматически запускается каким-то образом, по какому-то внешнему триггеру. То есть хук — это нечто, что существует вне системы агента. То есть это может быть внутри кодекс app, это может внутри Claude код, это может внутри, не знаю, Gemini CLI какого-нибудь, да, или там антигравити встроено, или просто Git как система, там есть pre-commit, pre-push хуки и так далее. То есть можно свои писать хуки, что на события в операционной системе что-то случается. И тогда мы убираем недетерминированность агентов. Делаем так, что у нас всегда перед коммитом запускаются тесты. И получается, у нас есть цикл, то есть feed-forward, feedback. Это все мы замыкаем, добавляем различные обвязки, там типа harness внутренний, который есть в модели, harness внешний, который мы под нашу компанию построим. Есть термоядерная реакция, и ее стабилизируют каким-то образом. И она тогда идет не вот так, а она идет по направлению по нужному. И чем больше мы вот этих вот вещей разных добавляем, тем она может быть выше.